Прикол вам сейчас покажу. Вот новость на сверстюка. И знаете, кто тут стоит? Вот там вот не хочу просто ближе подходить, но он меня уже выкупает. Вот этот вот штем. Это тот, который ведет вместе с Владимиром Петровым Исландию. Ну и работает там. Получается на пана президента. Поэтому сейчас я иду охрану курсану, чтобы перекрыли все входы-выходы. И будет совершаться народный суд. Ну, поняли? Исландия ТВ, там Владимир Петров, и они рассказывают о том, насколько ухилянты, значит, неправы, не и почему их нужно репрессировать, и какой все-таки прекрасный у нас президент, и как украинскому народу повезло. Берет там суши, суши, доставку, пришел брать. А что так продешевить? Решил там дешманские вроде суши. Вот, пожалуйста, вот на сверстюка. Сейчас я с охраной переговорю, чтобы перекрыли, его не выпускали конечно. Скорее тут перекроют вход-выход и не будут выпускать меня, чтобы ПЦК приняла. Но не этого, как его, Иванов или кто он. В общем-то, ну, вот тут и Пан постоянно тусит. И вот Иванов, который с Петровым. Ну, два, значит, хороших человека. Так, все добро подписывайтесь, кстати, на мой телеграм. Ссылка в профиле. Вот, и поддержите канал донатом по закрепленному сообщению. Вот сколько может. Мне все будет добрый